підписчики. Довго у нас не виходять відоси. Уже снять дуже до хрена, що є. Просто-напросто что-то как-то все оно не получалось. И решил все-таки снять обзорчик на макаку на свою с китайским двигателем. Макак. Сюда иди. Значит так, двигатель у нас Spark R6 был с жидкостным охлаждением, 200 кубических сантиметров, пятиступка, как-то так. Радиатор ВАЗ-2108-09, короче, с отопителя, с печки. Кулер не ставив, вентилятор, він і так більше 50 градусів не нагрівається. Погнали дальше. Подвеска, задний маятник с какого-то китайца, даже не скажу, вместе с колесом, с этим всем. Резина 140, крыло заднее Ява. Это бак с Минчака был, короче, заколхозили, сделали такую попу. Дальше погнали, сюда давай. Бардачки, значит, Минск осталось, короче, тут аккумулятор, там разная электрика вправо. И вилка 634, ну, тут доколхожено, сделаны дисковые тормоза передние, доработаны. Морда самодельно, короче, с, как она называется, стекловолокно, вот, стекловолокна, короче, приборка, линзы стоять, ксенон, херня, лучше LED, ну это такое. Значит, сюда иди, покажи тут. Приборка Косо, такая красивая приборочка, джик. Тут датчик температуры у нас, тут у нас получается вольтметр, короче, примостився. Я даже не знаю, что рассказать. Выхлопни, короче, такой-то Сузуки, по-моему, ну, не знаю, не скажу, с какой, короче. По скорости, по максималу, 120, по расходу вообще шикарно, против минского двигателя. Это самое плотное, что есть на этом мотоцикле. Ну такой обзорчик маленький, сняли одним видео. Тут рассказывать, в принципе, можно было до хрена чего. Кому что будет интересно, задавайте вопросы, пишите комментарии, пожалуйста. Постараюсь ответить. Все, спасибо за просмотр.